Сам Бог несет нам в этом мире послание. И он сказал, что если ты человек, которого я создал, не сможешь рассмотреть меня в окружающем творении, то ты неизвинителен будешь. Придет такой час. Поэтому мы хотели бы, чтобы через нашу, наше творчество, через тот дар, который Господь дал, чтобы люди могли больше акцентировать свое внимание на творении Божьем и больше имели возможность различить, распознать и увидеть Бога, понять, что есть Творец и приблизиться к Нему. И вот это, наверное, та цель есть основная и главная. Ну и, конечно же, нам хотелось бы, чтобы у людей светлое, чистое побуждение совершались и вызывались нашими работами. Тяга, стремление к чистоте, к к творческому вдохновению, потому что у каждого человека есть какой-то дар творческий, который он может, глядя на картины, вдохновиться и также развивать. Поэтому нам бы хотелось, вот, чтобы эти задачи решались через эту выставку.